Шановні полтавці, наша профспілка Біла гора підтримала акцію громадської екологічної організації Еколтав. Ми знаходимося у Полтавському дендропарку. Подивіться, шановні, що у нас коїться на узбіччі. Тобто, люди, які їздять на машинах, на ходу викидають оце сміття. Питання. Хай воно вже їде на Макупівське сміттєзвалище. Але довезіть його, будь ласка, до пункту прийому вторинної сировини. Здайте його. Чи хоча б викиньте у сміттєвий бак. Але не викидайте, не засмічуйте природу. Дякую за увагу. Мусор собраний за час. Собирало 2 чоловіка. То есть рекомендация, рекомендация нашим экологическим волонтерам, чтобы изначально была команда. То есть было 4-5 человек собирало на одну территорию, чтобы не было трудоемко. По морфологии, так называемой, основной объем у нас дает пластик. Дает пластик. Сока я не обращаюсь к нашим коммунальным службам, вот это в развитых странах возят не литрами, а возят граммами. Пластик перерабатывается в гранулы. И вот этот объем, объем превращается в объем вот такой. И территорию с половиной Полтавы может обслуживать вот такой бусик. Почему этого не делается, опять же, это остается загадкой опять же, почему у нас не собираются бутылки стеклянные? Потому что среди собранных бутылок около сотни бутылок и 40 видов бутылок. Раньше их собирали, сдавали и похмелялись разные алкаши. Это сейчас не делается, потому что каждая марка пытается сделать вот такую дизайну красивую и вот эта красота валяется у нас потом по нашим лесам лесопосадкам и прямо среди города ну и основной мусор то есть сегодня мы не заморачивались абсолютное разделение но опять же есть упаковки есть бумага которую можно тоже адекватно разделять и зарабатывают опять же на этом какие-то деньги либо коммунальным службам, либо частным предпринимателям, которые реально хотят работать, инвестировать свои капиталы и заниматься реально тоже своё. Спасибо за внимание.